Выходим. За это полагается вообще административная ответственность. Показываем фотографию для... Выйдите, пожалуйста, забирайте бюллетень, киньте его и покажите фотографию, чтобы вы Удаляйте, дайте фотографии. Видео, фото, съемка, забор В кабинце, в кабинце, в кабинце, в Время покажите мне, пожалуйста. Свойства. Просмотр. Ничего. Ну, не, не, не сфотографировал. <свят> ну, все равно удаляйте. Знамо удаляйте. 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 Подойдите Это, вот отойдите сейчас. Проходите, Миша. Мужчина сфотографувати сфотографірувати а, своє волевиявлення. Да, фотографія ну, на наших, за нашою просьбою він її видалив. В даному випадку ну, можна вважати, що а, для себя хотілося не можна, там було написано відео і фото, здійсни фото... В там было написано за законом В процессе голосования значит заметили заметили что один один из выборцев фотографирует свой бюллетень в кабинке значит э, при выходе его из э, кабинки значит э, попросили его показать свой проголосовать потом показать э, свой мобильный телефон где была снята его бюллетень. Вот. Он показал нам, ну там нечетко было все, ну и мы его попросили удалить. Конечно, мы сделали неправильно. Ну, нам не надо было этого делать. Ну, как случилось, так и случилось.